Здравствуйте всем. Вот первый ремонт за 3 года. Пилка давится, невозможно пилять. Вот сетка топливная, вот она забита наглухо. Вот первая поломка за 3 года на данной пилке. Вот под вот этой крышкой забилась топливная сетка. Забита просто наглухо. Бензопила давится и глохнет. Видно плохо, но вот с сетки отверткой соскоблил грязь. Как бы видно плохо. Набита опилками полная сетка. Ну, вот видно на отвертке. Все забито наглухо. Бензин не проходил. Ну, как бы сейчас сетку почистим, я думаю, все будет нормально. Камера еще такая, конечно. Ничего не видно. Ну, так как бы все понятно.